Добрый день, у нас золотистый ретривер, 7 месяцев, зовут Луна, очень непослушная, веселая девочка была. Общее послушание, потому что мы работаем, и нам очень сложно было с ней заниматься, это требует времени, и самое главное, это должны делать профессионалы, а не любители, которые, как выяснилось, могут все время закреплять неправильные команды абсолютно профессионально, все разумно, все понятно. С момента первого приезда выяснили, что умеет собака, чего не умеет, что нужно делать. И, конечно, как и у любого хозяина, были сомнения, вдруг она нас забудет, она еще маленькая. Ну, в общем-то, все хорошо, и с каждым занятием было все понятнее, как бы, что она тут делала все это время. Персонал в первую очередь очень приветливые ребята, все хорошо. В самом деле, от занятия к занятию понимаю, что ну, есть улучшение, что есть прогресс. Это важно. Проблемы были, но это связано с кормом, с питанием. В основном проблем не было. Это просто порода такая. Спада не было, все хорошо. Мне все мне все понравилось. Максимально да. Если честно, я даже думала, что, учитывая ее игривый характер и, как я ее называю, блондинку, э, она молодец. Мне сложно судить, мы первый раз. Э, в общем, в общем, я как бы довольна результатом. А какие покращения я не, не знаю. Я уже даже порекомендовала одним знакомым, которые у них маленький мопс, но очень непослушный. Ну, обратятся или нет, не знаю, но да, возможно, через какое-то время, если поймем, что что-то ну, не, не, недоработано или еще как-то, пока не знаю. Пока надо самим с этим всем разобраться, потому что это надо делать каждый день.